Вам построили камин, печь или беседка, барбекю. Ну, настал следующий этап декорирования. Полки, столешницы, ну, любые другие элементы облицовки. В данном случае клиент захотел столешницы, 2 полки под дрова и верхний торец кирпича также декорировать гранитом. Гранит дымовский. Все сделано, в срок, четко. Обращайтесь, все сделаем любой сложности, любые виды работ, гранит, мрамор.